Здравствуйте, близнецы! Сегодняшний таро-прогноз мы делаем для вашего знака зодиака. Расклад, который вы сейчас увидите, это расклад на следующую неделю, неделя с 6 по 12 июля. Давайте посмотрим, что нам покажут карты о вашей следующей неделе, что вас ждет непосредственно на следующей неделе. Я напомню, что вы можете подписаться на мой YouTube канал, также можете оставить лайк или сообщение под этим видео. Буду очень признательна вам за такую активность. Кроме того, можете поучаствовать в акции, написав свою дату рождения, либо дату рождения кого-то из ваших близких, кто вас интересует, и прочитать условия акции, соответственно, как это все происходит, можете во вкладке сообщества, либо в сообщении, закрепленном под этим видео, если я его оставлю. Итак, давайте посмотрим, близнецы, что же происходит у вас неделя с 6 по 12 июля, какие карты вам сегодня выпадут в нашем раскладе, близнецы. Неделя с 6 по 12 июля. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. У нас есть первая карта, карта Шут, карта Дурак. Здесь называется, да, это в принципе карта какого-то нового начинания, нового пути жизненного, который вы здесь начинаете, как новая дорога, которая вам открывается. Может быть, у кого-то, правда, здесь поездка, то есть кто-то, может, в понедельник буквально собрал вещи, куда-то поехал. Также вы здесь можете быть в целом открыты каким-то новым возможностям, новым шансам, новым приоритетам каким-то вашим в жизни. И по карте Шут быть любознательными, интересующимися, что вас ждет там, да, когда вы сделаете этот шаг в нечто новое. Это будут какие-то новые открытия, что-то позитивное для вас, или вы оступились и упали, и что-то негативное с вами произошло. Но вы открыты в любом случае этим переменам. Вам интересно, что вас ждет там завтра, послезавтра, да, ввиду того, что вы начинаете этот новый путь для вас по карте Шут. Итак, давайте посмотрим, что здесь еще может быть. Нужно быть в целом осторожнее, чтобы не сглупить и не сделать какое-то глупое действие, о котором вы пожалеете, потому что по пятерке мечей здесь можно, к сожалению, опозориться из-за какой-то глупости или потерпеть неудачу, потому что что-то сделали неосмотрительно, или потерять что-то, потому что были невнимательны, да, потерять какую-то вещь буквально. Поэтому пятерка мечей потом из-за этого переживать. Либо вы можете переживать из-за какого-то нового пути. То есть вот опять-таки новое начало, которое вам дается, но вы боитесь оказаться проигравшим, вы боитесь оказаться в этой ситуации как будто бы не победителем, а человеком, который поступил неправильно, оступился и в итоге как будто бы, да, об этом жалеет. То есть у вас могут быть страхи по этому поводу связанные. Дальше есть девятка жезлов. Карта показывает такого раненый воин, называется, да, карта человека, который много трудился, много боролся, который здесь с перебинтованной рукой, с глазом перебинтованным, но он продолжает стоять на своем. То есть вы можете прикладывать усилия в чем бы то ни было, хотя вы уже очень много сделали и устали, возможно, от чего-то, но при этом по девятке жезлов вы здесь сохраняете в себе вот эту силу и готовность дальше что-то делать, доводить начатое до конца. Возможно, здесь ограждать себя от каких-то неприятностей, сложностей или своих близких от каких-то неприятностей, которые здесь могут на вас обрушиваться. Но вы, тем не менее, вот стараетесь сохранять спокойствие. Вы стараетесь здесь сохранять спокойствие, невозмутимость, непоколебимость, может быть, упрямство даже в чем-то. Да, потому что вы хотите что-то довести начатое до конца, что-то доделать, или вы упрямо придерживаетесь своей точки зрения и очень активно защищаете ее от каких-то недоброжелателей или людей, которые с вами не согласны, а вы настаиваете именно на таком видении ситуации и стараетесь себя таким образом защитить и отгородить от каких-то возможных проблем, которые могут быть, если вы вдруг вот такого взгляда не будете придерживаться, да, который у вас есть.
То есть здесь желание себя как будто бы от чего-то отгородить, защитить, мол, не хочу к этому иметь никакую причастность. Тут же паж жезлов, карта огненной стихии и огненного знака, правда, может быть общение с огненным знаком зодиака, но также здесь опять-таки как шанс что-то завершить начатое, то есть довести начатое до конца, возможность это сделать. Также, если у вас очень много уже усилий на что-то потрачено, вы можете по пажу жезлов находить в себе силы еще откуда-то, ресурсы для того, чтобы опять-таки что-то доделать, завершить, хоть может быть очень тяжело и вы от этого устали, но вы находите в себе эти возможности именно благодаря пажу жезлов, который символизирует вот эту молодость, энтузиазм, энергию, которая у вас появляется. Карта пятерка пентаклей может показывать какие-то неприятности с финансами, либо близнецов какие-то сложности со здоровьем здесь, или что-то, что в целом вы можете считать неудачей. То есть в этот день как будто что-то как неприятность какая-то произошла, или что-то не вкладывалось в ваши планы, оно произошло, и вы считаете это какой-то проблемой для вас. То есть по пятерке пентаклей можете столкнуться с какой-то такой вот сложностью, или в чем-то не везет, или появляется неуверенность в завтрашнем дне, какие-то сомнения или страхи, что вы можете остаться как будто бы не в выигрыше, да, или как без внимания окружающих. Вот такое вот по пятерке пентаклей. Давайте посмотрим, что еще здесь может быть. Карта королева жезлов, то есть боязнь не получить успех в работе или не получить какие-то выплаты по этой карте, либо остаться без внимания, может быть, огненного знака зодиака, без внимания там, льва, овна или стрельца по королеве жезлов. У близнецов в целом может быть какой-то как неприятность на работе, да, что-то вот не так сложилось, как хотелось. Вот какие-то такие вещи могут быть. Дальше идет тройка кубков. Здесь она называется карта изобилия. В целом это действительно карта успеха и возможности поделиться своими успехами с окружающими людьми. То есть здесь вот такой противовес, да, как-то вот так у вас чередуются карты, так интересно, да, какие-то качели эмоциональные. Прям по тройке кубков вроде как успешные события в четверг, позитивные какие-то, хорошие здесь. Может быть, меняется ситуация к лучшему. Возможно, по тройке кубков вы здесь сможете пообщаться с близкими людьми, поделиться с ними своими переживаниями, они вас поддержат просто, поэтому тройка кубков, как будто бы люди с вами на одной волне и одних каких-то приоритетов придерживаются, к одной цели идут. И вот по семерке жезлов вы можете здесь таким образом себя как будто защитить, отгородить от жестокости мира окружающего, от каких-то недоброжелателей окружающих. И вот в этой вот компании близких вам по духу людей, либо вы сами себя здесь стараетесь отгородить и создать такую вот оболочку вокруг себя, отгородить от каких-то неприятностей, чтобы по тройке кубков сохранять радость, может быть, какой-то оптимизм в этой ситуации, да, и внутреннюю гармонию с собой. И дальше карта мир, ощущение мира и спокойствия в душе, которое вы пытаетесь сохранять, и, скорее всего, так это вам удается. Также может быть какое-то успешное дело, которое вы здесь выполняете, то есть успешно что-то выполнить, успешно что-то завершить, какое-то достижение для вас может быть важное здесь, или может быть даже какая-то ситуация, где вы чувствуете, что вы освободились от чего-то, потому что завершилась какая-то, опять-таки, ситуация, и она завершилась позитивно для вас. И поэтому по карте мира ощущение перехода на новый этап и новый уровень в связи с этим завершением. То есть что-то разрушилось по карте башня, завершилось, но разрушилось, скорее всего, позитивно здесь завершилось. Да? То есть здесь башня, я не думаю, что она негативный какой-то аспект имеет. Может быть, внезапно, поэтому карта башня. То есть внезапно завершилась какая-то ситуация, скорее всего, позитивно, поэтому карта башня. И по карте императрица это дает начало новому циклу, новому пути, более хорошему, успешному, процветающему. Может быть, по императрице вы много здесь внимания уделяете своим детям. Если вы женщина, может быть, да, какому-то вопросу материнства, воспитания детей, семейному очагу, который для вас здесь имеет важное значение. Вы много времени уделяете там своему дому, допустим. Либо если мужчина смотрит вот такой вот императрица, да, близнецы, возможно, здесь общение с мамой или общение с такой женщиной, которая обеспечивает уют и гармонию дома у вас. Ваша жена, может быть. Поэтому карта императрица. Карта императрица. В целом это хорошая очень карта, да, и здесь же умеренность, баланс. Очень много здесь знака телец и
Стрелец, может быть, общение с такими знаками, но в целом здесь вот какая-то как ситуация спокойствия, духовного спокойствия, баланса и гармонии по умеренности, возможности найти компромисс какой-то со своими детьми, со своей мамой или женой, то есть найти компромисс, договориться, прийти к золотой середине и к балансу. Ощущение баланса также от своей ценности и понимания своей ценности, вот этой вот, да, женской, если смотрят женщинам в семье, тоже какая-то гармония, соответственно, которая к вам здесь приходит. Доверительные отношения, которые вы выстраиваете с вашими близкими, с этой картой умеренность. И дальше идет 7 мечей. И вот здесь вот интересно, здесь вроде как умеренность, доверие, попытка, вот знаете, как создать хорошие отношения, дружеские или в отношениях с близким человеком. А здесь 7 мечей как карта обмана, предательства, лжи, какой-то нечестности. Вот что-то как будто кто-то не договаривает или кто-то что-то говорит, сделает, а на самом деле не сделает. То есть как вот какие-то такие вот схемы могут быть здесь. Может быть, вы здесь так себя ведете или кто-то по отношению к вам. В любом случае нужно быть очень осторожными, чтобы не оказаться в сети обмана какого-то. И вместе с картой 10 жезлов может быть ситуация, где вы что-то не договариваете, либо вам что-то не договаривают, поэтому 10 жезлов. Есть какая-то скрытность, есть какая-то неточность, нечестность, да, и нужно быть в любом случае здесь осторожнее. Также здесь кто-то может чувствовать какой-то как ненужный груз, который наваливается на вас из-за того, что вы кому-то что-то не можете рассказать или не полностью всю информацию поведать. Может быть, вы чувствуете, что вы себя нагружаете какими-то ненужными обязательствами, пытаетесь из этого как-то, из этой ситуации уйти, найти способ какой-то от этой ситуации, обременительной уйти. То есть по 7 мечей какую-то стратегию выстроить в плане того, как что-то вот здесь выполнить тяжелое на вас, наваливающееся, но при этом так, чтобы не сломаться, да, то есть какую-то вот такую вот хитрую схему или какую-то гибкость, пластичность со своей стороны. Итак, дорогие мои, на этом сегодняшний таро-прогноз для вашего знака зодиака мы завершаем. Я всем близнецам желаю всего самого наилучшего. Берегите себя. До скорого.